хочу вам помочь разобраться в очень интересной теме, такой как э, собачья линька. Я думаю, люди, у которых есть домашние питомцы, такие как собаки или кошки, сталкиваются с проблемой шерсть. Сегодня я вам расскажу, почему собаки линяют и какие на это могут быть причины. Осенью обычно и летом собака линяет чаще всего. То есть осенью шерсть у собаки становится длиннее и толще, а летом короче и менее густой. Когда холодает, собака линяет, и когда наступает лето. Именно это может влиять на линьку. Также ежедневно нужно вычесывать собаку, чтобы убрать мертвые клетки кожи или удалить выленившие волосы, избежать образования крутунов и помочь дышать коже. Следующая причина – это плохое питание. В чем это может заключаться? У вашей собаки должна быть диета. Она должна быть сбалансированной и строгой, богатой полиненасыщенными жирными кислотами и содержать достаточно витаминов. То есть омега-3 и аминокислот, которые помогают успокоить раздраженную кожу и вообще сохранить шерсть здоровой, блестящей и красивой. Следующая тема – это аллергия. Аллергия – это такая же причина, почему у собаки может выпадать шерсть. Она может быть вызвана различными факторами окружающей среды. Например, как пыльца, плесень, пылевые клещи, паразиты, блохи и так далее. Но не нужно забывать про пищевую аллергию, ведь она тоже вызывает раздражающие зуды, с которыми собака пытается справиться самостоятельно, расчесывая кожу до появления ранок. Следующая тема – это стресс. Собаки тоже стрессуют, и это обычно вызвано специфическими травмами или общей нервозностью, но это самая немедленная и видимая реакция выпадения шерсти на различных частях тела. И, скорее всего, это и есть вашей проблемой. Также собак нужно расчесывать ежедневно, как я тоже говорила, и каждой собаке нужно подбирать особенную расческу, ведь у разных собак разный тип шерсти. Потому что при выборе расчески необходимо ориентироваться на фурминаторы. Фурминатор выглядит как инструмент с широким основанием, с одним рядом прямых и близко расположенных зубчиков. Пуходерка можно вычесывать собак только пушистых с большим подшерстком, а гребень подходит лайкам, хаски, самоедам, шпицам, маламутам, и подобным собакам. Также есть массажные щетки или перчатки. А обычно собаки линяют дважды в год, ведь шерсть собаки естественным образом должна обновляться. Сезонная линька занимает от 7 до 14 дней и происходит весной и осенью, начиная с полугодовалого возраста собаки. Чтобы собака меньше линяла, я советую ее вам вычесывать ежедневно, ведь такая процедура очень приятная и полезна. Она помогает избавиться от отмерших волос и вообще ускоряет рост новой шерсти. Отличить линьку от выпадения шерсти я сейчас вам расскажу как. Длительность линьки превышает допустимые пределы от 1,5-2 раза. Это явление называется еще затянувшейся линькой. А шерсть животного стала тусклой и ломкой, шерсть у собаки выпадает клочьями, из-за чего на теле собаки становятся проплешины. Вот это и называется выпадение шерсти. Зимой собаки линяют сильно, потому что дерматиты, пищевая аллергия, лишай, чесотка, эти и многие другие заболевания могут стать причиной потускнения и выпадения шерсти. Первые симптомы кожных заболеваний очень похожи, поэтому для диагностики необходимо обратиться к ветеринарному врачу. Для шерсти нужно давать собаке такие корма, вроде бы Royal Canin, ProPlan, Royal Canin еще раз, Нямс, Акана, Арден Грант, Бёрбхар и вот такие подобные препаратики. Первая линейка у собак проходит примерно в 2 месяца. Щенячий пух сменяется на первую шерстку. Начиная с 6 месяцев эта шерстка постепенно перерастает во взрослую шерсть. Собаки, которые не линяют, это китайская хохлата, йоркширский терьер, пудель, бассинджер, мальтийская оболонка, эрдельтерьер, стаффордширский бультерьер, вест хайленд уайт-терьер и подобные собаки. Если понравилось это видео, ставьте лайк и всем пока-пока!